Вітаю, друзі. Візит дніпровських відеоблогерів у Полтаву тема, яку нині обговорюють. Хоча це сталося кілька днів тому. Хто винен, хто правий чи не порушувала закони поліція? Зрештою, з'ясувати нюанси цієї, скажімо, епопеї? Ми запросили громадського активіста і журналіста дорожнього контролю Геннадія Фетисова в ефірі Суспільно-політичне шоу Акценти 602201. Телефонуйте, чекаємо ваших дзвінків. Отже, пане Геннадію, доброго вечора. Я традиційно вітаюся за руки. Дякую. Що знайшли час, завітали, аби розказати, от зрештою, я хотів би, і, певно, наші телеглядачі, хто, можливо, не зовсім знає все, що сталося от, кілька днів тому, розказати, як кажуть, з перших вуст. Ви там була ну одна із головних дієвих осіб, скажімо так, від, від активістів, від журналістів, від е, уповноважені, скажімо так, так. Е, Зрештою, чому вся ця каша заварилася вакханалія, чи як її не звати, оця вся штовханина? Чому зрешті я кажу, диму без вогню не буває? Що було на початку і чому от вилилося в ту ситуацію неприємну, яку ми яку ми зма, яку ми мали у нас біля Дор... управління дорожньої поліції? Будь ласка, дозвольте спілкуватися російською да звичайно? Я, так, звичайно шучу, звичайно казати, звичайно. звичайно, так вам uh, зручніше. Будь ласка, я сразу хотів би сказати для глядачів. суть ситуации от начала до конца, потому что вся ситуация сейчас освещается теми псевдоактивистами, которые приезжали к нам. И, кстати, не только из Днепра, из Харькова, из Днепра, из Киева, из Запорожья, из других городов. Контингент. Да, да, да. Вот она освещается однобоко со своей стороны, но это лжи активисты. Я вам потом постараюсь доказать. Угу. Поэтому, когда люди читают и смотрят их информацию, она, конечно, искаженная, она влияет на людей. Ситуация э, началась э, по вине Пол Тавчан. Просто по вине Полтовчан. Значит, есть у нас такой: тоже у нас есть такой псевдоактивист Максим Филоненко: человек неравновешенный, человек нервный, человек возбужденный, человек непорядочный. Это я говорю на камеру. Говорю на камеру, потому что я сейчас с моими друзьями готовлю, готовлю я, о нем отдельную передачу, где будут и видеодоказательства, и фотодоказательства. Это я сейчас не буду эту развивать тему, поверьте на слово. Этот человек э, несколько раз э, был э, оштрафован полицией сам. Активист, который борется с полицией, он сам нагло нарушает правила дорожного движения. Он может позволить себе ночью ездить с выключенными э, огнями бортовыми и фарами. Это же нарушение. Я спрашиваю, Максим, как ты можешь кого-то призвать к порядку, если сам нарушитель? Он может другие нарушения делать. Что он ответил вам? Я не хочу сейчас говорить, что он ответил. Я просто расскажу, что дошло до того, что в данной ситуации Максим был наказан за то, что он ездит на своем личном авто с разбитым лобовым стеклом. Составлен был протокол, привлекли его к штрафу, я не знаю, как оно там развивалось, не в этом суть. Поскольку человек злобный и мстительный, он начал охоту на полицейские машины. И через какое-то время он обнаружил машину полицейскую с треснутым лобовым стеклом. Это не факт, что это запрещено. Это точно не говорено, что надо наказывать. Но, естественно, он, как обиженный человек, подошел к ним и начал требовать, чтобы они составили на водителя этой машины тоже штраф за управление с разбитым стеклом. Действовал он грубо, действовал нагло, действовал оскорбительно. В итоге инспектора позвонили своему шефу, Седану Денису, и сказали, вот такая ситуация. И тут в игру вступил капитан полиции Седан. Лучше бы он не вступал в нее. Позвонил на телефон Максима, они с ним давно знакомы. И был тот разговор, который видели, наверное, многие, если не все. Разговор отразительный, разговор грубый, разговор никуда не так, годный. Так, так, так. В этой ситуации Максим, не глупый человек, он понимает, что он будет этот материал выкладывать. Он максимально сдерживался, хотя матерщинник отъявленный. А седан распоясался до невозможности ой, знаете, что он там говорил, что я тебе, я тебе, да мы тебе. Вот. В итоге это получило огласку. Значит, буквально через пару дней по просьбе Максима этого Филоненко, заметьте сразу, он не обратился к начальнику полиции, он не написал жалобы или заявления о незаконных действиях того же Седана или о патрульной машины, а он сразу обратился к этим псевдо-активистам в Харькове. Естественно, Роман Харьковский, знаменитый этот авантюрист, блогер, который неплохо зарабатывает на этих материалах, он тут же сколотил команду и примчались. И это был первый приезд псевдоактивистов сюда, этого клона дорожного контроля Украины, и они устроили неприглядную акцию возле дома Седана. Является, да, был разогрев, ну скажем Да, разогрев. Они приехали, привезли венок, привезли все это некрасиво, все перед семьей. Это, ну, это было все, все лишнее. Но действовали они в рамках правил. Этот их митинг закончился спокойно. Они пошумели, пошумели, картинку засняли, попровоцировали, покричали. Вот, седан выглядывал, но не вышел. Это была вторая его ошибка, что он, проснувшись ночью, утром не извинился перед Максимом. И вторая ошибка, когда приехали активисты возмущаться и требовать его извинения, он струсил и снова не вышел э, к людям. И не, не надо садиться на колени, а просто сказать, да, я поступил неправильно, да, я виноват. Это бы сразу заладило ситуацию, это бы э, практически в корне убрало бы проблему. Значит, как только я увидел эти материалы, я тут же написал от себя как журналист, а, поскольку это моя тема, как журналист должном контроле, написал заявление, э, я его уже озвучил в прессе, я его зарегистрировал э, в патрульной полиции и потребовал немедленного срочного разбирательства э, служебного расследования, поведения капитана полиции Седана. Значит, э, все это приняли и пошла процедура рассмотрения. Значит, но поскольку это все э, не закончилось нормально, не закончилось. А нормально не закончилось. Почему, товарищи слушатели и зрители? Потому что харьковчане, которые приехали, им не интересен был Седан. Им нужна была картинка. Никто из них не приехал в патрульную полицию, хотя там были юристы у них. Никто не написал заявление, жалобу там прочее, всю какую-то петицию. В конце концов, ну, скажем, нет. по закону. Нет, да, конечно. конечно, кроки по закону, конечно. Так, как картинка нужна. А они уехали, поскольку э, ситуация ж не решается, э, то э, второй э, друг э, нашего Максима Филоненко. Я сейчас не хочу его позорить на всю Полтаву. Мы сейчас с ним работаем, говорим, он объясняет ситуацию и прочее, прочее. Этот трой друг уже вышел на Днепровских активистов и пригласил Днепровских, так, так известного Витаса. Uh -huh. Витаса, местного этого активиста Днепровского, крутого. Значит, сразу вам рассказываю, товарищи зрители, что эти люди приехали. И снова они приехали не решать вопросы, а снимать картинку. То есть это уже, я вас не помню, это уже эти третий нет, их приезды? Нет, нет приезд. это, это, это другой, другой приезд, и самый главный. Они приехали, они сразу заехали, причем они могли заехать на площадку без нарушения правил дорожного движения. Они намеренно сделали крюк, проехали по узкому тротуару, где люди ходят, и много людей ходят, и завернули на площадку перед ГАИ. Демонстративно? Демонстративно. Это все видеокамера засняла. Выходит из машины главарь этот Витас, Идет вестибюль, это тоже есть видео, это тоже есть документальные материалы, причем ими самими выложены. Заходит в дежурку патрульной полиции и кричит, я пришел сдаваться. Дежурник культурно вежливо говорит, зачем, что случилось? Я нарушил там правила дорожного движения. Пожалуйста, устрани и свободен, никаких проблем нет, никаких претензий нет. Будь добр, устрани правила, то есть нарушение уезжай. Нет, я приду сдаваться. Этот видеоролик длится где-то минут 28 комедия. Потому что он зашел с операторами, и операторы снимали, думали, сейчас заснимут провокацию. Сейчас выскочат инспектора, скрутят его, накажут, протокол составится. А, не на, будет, а на да? него никто не реагирует, никто не выходит. Он вынужден был вернуться в машину, закрылись и сидят. Ну тут полиция вступила в игру. Выходят, раз постучали, вы уедете, вы нарушили, не уезжают. Другой. Начали собираться люди. А в это время очень многие приходили в сервисный центр. Ну да, там же документы люди, оформляют. Люди наши неравнодушные, я один из них неравнодушный. Я сразу признаюсь, на моем счету немало мажоров и крутых людей в Полтаве, которые нарушают правила. Я их снимал и наказывал, не говоря уже о работниках ГАИ или полиции. Але, еще до нашей ситуации, да. до развязки. И это длится час, это длится два. Они не уезжают, они не выходят, они окна не открывают, в разговоры не вступают. Когда я подошел, начал разговаривать, представился с этим же Витасом или, может, другой товарищ, они же закрытые, за были. В итоге мы пришли к соглашению, что да, мы сейчас разойдемся мирно. Но я сказал только, ребята, а теперь уже ради принципа на вас таки составят протокольчик или постанову на штраф. Вы нарушили правила. Если вы сами ратуете за порядок, то и вы отвечаете за него. Хорошо. Я говорю, ну вы документы предоставите, да предоставим. Я подозвал э, работника полиции, он подошел, культурно вежливо начал просить документы, и пошла игра снова. А я за рулем не был. А кто? А я не знаю. А где водитель? Я не знаю. Чья машина? А я не знаю. И пошла вот эта детская игра. Взрослые люди э, валяют дурака. Потому что э, люди, прибывшие на второй машине, рассредоточились по территории и снимали с разных точек эту ситуацию, в надежде на провокацию. Mm -hmm. Mm -hmm. Значит, длилась, длилась, длилась эта игра непонятная. Признаю, я поступил не совсем правильно, хотя бы этом не сожалею, объявляю на эфир. Да, не прав, но не сожалею. Я спустил два задних колеса, чтобы их машина не уехала. Не уехала. Затем я уехал, было заседание в Октябрьском суде, у меня я уехал на часик, приезжаю, комедия продолжается, ничего нет, все на месте, все это самое. Вот, и тут э, случилась ситуация с газовым баллончиком. Вот, э, мой добрый знакомый э, Дмитрий Кустуров это сделал, это не секрет, э, и я не осуждаю его. Когда есть нарушения, когда есть преступники, когда есть люди, преступившие закон, это закон... Прокомментуйте, что с газовым баллончиком. Он, кто пострадал и кто... Он, он приснул в машину с газовым баллончиком угу. с тем, чтобы люди вышли из машины. Вышли из машины, и можно было с ними заниматься и работать. Потому что это длилось несколько часов. Ну, естественно, они не выдержали, мы слышали их переговоры, и это есть на видео записано, как они в машине переговаривали, что все, ребята, мы попали, что делать, как делать, открывать, выходить, не выходить, ну, струсили, короче. Вискочка двері, а тут великолепно сработала поліція. Я такого давно не бачив. Красиво, акуратно їх із машини, красиво м'ягко положили на землю, красиво м'яко, не грубо наділи наручники, розилі в різні сторони для розбирательства. Я до слова на хвилину вас перев'яв'ю. Пане Геннадію. Ми запрошували для цього ефіру і у представників від нашої дорожньої поліції. Ну на жаль, так сталося, що вони відповіли. <с вони то вони хотіли прийти на ефір, і офіційно щоб. Закликаю, щоб наші полтавці розуміли, що вони свою позицію можуть прийти появити, тому пояснити, що було, як тому, будь ласка, ми запрошуємо в ефір акцентів, щоб кожен мав, бо не всі, ті, кого ми хотіли сьогодні бачити, скажімо так, всі сторони конфлікту не всі з'явилися. На щастя, пан Геннадій прийшов. Ми слухаємо його, але наша студія відкрита і для пояснень, зокрема, поліції, тож да я чесно говоря, ряд ти дуже став, тому що двоє суток я істував страшне. Давление. Я только ночью с 12 до 5 отключал телефон. Мне э, десятки э, телефонных номеров звонили. Начиналось с мата и заканчивалось матом. Когда я начинал разговаривать, меня не слушали, продолжали мат-мат-мат. А, по вайберу по мессенджеру, по Facebook информация э, ну, я страшное давление испытывал. Значит, э, смысл в чем? Продолжаю дальше. Mm -hmm. э, а теперь я главное скажу. Как оказалось в ходе разбирательства, этот Витас настолько наглый и беспардонный человек, что он посмел приехать в Полтаву на липовых номерах, не зарегистрированных. Это насколько человек уже возомнил себя звездой, что приехал на липовых номерах. Да, машина не его, конечно, отца, но номера Толипова. это запрещено управлять машиной с незаконными номерами. Это было все установлено. Естественно, машина была э, доставлена на штрафплощадку, э, и им машину не отдали. После разбирательства с ними э, их отпустили. Э, как с ними разбирались, я не знаю. Это вопрос уже к полиции. Вот. Ну, э, чтобы задерживать кого-то, не было оснований. Значит, э, Понимаете, приехал на липовых номерах. И снова я подчеркиваю, человек приехал, не спрашивал, где седан, человек не спрашивал, какие меры к нему приняли, человек ничего не спрашивал, он только строил комедию. И самое страшное, что в машине с этим Витос, Витосом и его другом оказались два наших полтовчанина. Это когда было? Вот когда второй приезд, когда вот этот Витос был. Это, это, которые их вызвали сюда в полковник. Но давайте уже до, до, до третьего нашего. Да, думаю, и до третьего. Травматичного, и скажем а, так, поскольку, да, поскольку ситуация была очень накаленная, э, спущены колеса, меня обвиняли в преступлении страшном. Э, газ, баллон, и ребята пострадали, и они уехали страшно обиженные, потому что, э, ну, по простому языку, их здесь опустили. Они приехали порядок навести, а их тут опустили. Вот. После этого кинули клич, и это было в пятницу, в понедельник, за выходные они собрались, и уже приехало пяток городов сюда. И Харьков, и Киев, и Днепропетровск. Останье вторгненье, скажем так. Да, да, -да так. А Аналогичная картина, товарищи зрители. Это компания, по-другому не назову. Эти зомби выходят из машин, собираются в кучу. И вот я это наблюдал только в телевидении, когда показывали стаю рыб идет один-два вожака, и вот эта стая рыб за ним вот это следует. Первым делом они рванулись к одним группе полицейских, которые там были, поскольку акция, то, естественно, полиция была на месте, на, всякий случай. И начали их... Про это было оголошено, так? Начали, анонс... да, конечно, конечно, Их начали третировать. Долго-долго третировали. Потом они увидели вторую группу полиции. Эта толпа в сотни человек рванула к ним. Оскорбление, хамство, поведение грубое, поиздевались, поиздевались, рванулись на главный ход. Ну, естественно, их там не пустили. Их руководители обратились ко мне. Вы можете организовать встречу руководителя патрульной полиции с нашими представителями? Я говорю, нет проблем, телефон у меня есть. Я набрал <coughs> начальника полиции и говорю, так и так, группа делегатов хочет с вами лично встретиться, вы можете принять? Да без проблем. Сколько их человек? Я говорю, трое. Он дал команду, их пропустили, и они там о чем-то говорили. В это время вот эта толпа зомби увидела, что темы другой нет, рванулись ко мне. Рванулись и ко мне, у всех этих 70 или 100 человек были телефоны, камеры, видеокамеры, все на меня направили и началась экзекуция. Одновременно говорили по пять, по семь человек. Кто бы ни задавал вопрос, только я начинаю отвечать, меня перебивают, не дают говорить. Это длилось минут 30, наверное, 40. Скажите, чем все, зараз закинчився эпизод, что мы уже дали, бо мы не есть несколько питань, до вас дуже важливы. Э эпизод этот снова закончился ничем, потому что и третья uh -huh. делегация приехала за картинкой, их не интересовал седан, их не интересовало развитие событий, они приехали забрать машину. Пане Геннадьев, сейчас зараз телефонный звоночек есть для нас дуже yeah. важный. Алло, добрий вечір. Представтеся, хто ви? Ми вас слухаємо. Мене звуть е, Валентина Громадська Сіристка. Кидула, пане Геннадію, як юрист. Як ви рахуєте? Чи е, не здається вам, що наша країна кудись рухається без гальм, взагалі? Куди вона рухається? відповісте ви як юрист? І наскільки процентів у нас? виконуються закони україни чи взагалі вони в нас існують за чи взагалі вони виконуються? дякую дякую вам пане валентину ну будь ласка пане Геннадію. Дякую, валентина Ось таке по перше запитує... я не юрист я інженер будівельник просто я вимушений був вивчити достатньо юридичні закони і володіє ними це по перше по друге за країну я не можу відповідати а по третє я скажу що країна це ми Якщо ми кожен будемо вести себе достойно, якщо ми кожен будемо діяти в правовому полі, буде порядок. А якщо, якщо товпа хамов зомбі буде діяти незаконно, угу. ніяка поліція поліція не поставить на місце. Я от продовжуючи зокрема запитання пані Валентині. Дивіться, ну ми вже відверто, скажімо, бачимо, що от такі-то провокації, але все, начебто, народжується під такими прекрасними гаслами, ну, начебто, наведення ладу на дорогах. Насправді маємо бачити, що ні, от таке ні, прикриття, ви, ви, скажімо. Ви не прав, ви не прав. Гасло у них одно. Поліція подонки, поліція негодяї, поліція сволочі. Вони не бачать нікого. Тобто тут навіть не йдеться про те, щоб займатися, про ми боремося в, з В даному випадку полі... сідан винен і дуже винен. Mm -hmm. І я зараз ним займаюсь. Це питання не я, я все покинув, я займаюсь сіданом зараз. Я зараз кожного дня в поліції і не даю покої не керівникам нікому. Але не можна так робити. Коли стала працювати патрульна поліція, я їх перевіряв на всяких режимах. Плоть до порушення правил мною, але там, де можна було, де я був правий. Бо в нас багато знаків і розміток зроблено так, що їх можна порушувати, бо вони незаконні. І я багато багато спілкувався. А у нас великолепні хлопці працюють. Хоча я читав дуже багато коментарів, і там скажу вам чесно. Ну дуже багато бруто бруду виливають на поліцію на те, що не знають, на те, що силюки, на те, що от вони не навчені, на те, що колись були міліціонери такі, а от зараз вони, але Владимир, ну Володимир, хоча ви, там поверьте, є сіті, хто да, там є ті, хто підтримують, і є ті, хто не больна підтримує. тема для мене от, скажіть з, з того, що ви бачили Мне, зсередини. Я скажу так угу. і наведу тільки один приклад. Мені кажіть російська мені, якщо вам зручніше вам. кожен день званять з просьбою оказати помощ. из-за из-за рубежа Полтавы а консультации ну, по Полтаве звонят, помоги приедь. Значит, я естественно езжу на своем топливе за свой счет, за счет своего времени приезжаю. рассказывают ситуацию, я вижу, ну, ни за что их наказывают. Я приезжаю на место, там оформляются документы, начинаю спрашивать водителей самих водителей и выявляется, что они стали под знаком. Они перед этим нарушили еще один очередной пункт правил дорожного движения. Я выясняю, что это юристы. Я подхожу к инспекторам. Они мне то же самое повторяют и добавляют главное. Пане Геннадию, мы не думали их наказывать. Мы подъехали и попросили их устранить правила нарушение правил дорожного движения. Ну и что? Они начали быковать. Они говорят, мы юристы и мы владеем темой. А эти юристы оказалось, кроме того, как э, причина остановки и покажите ваше удостоверение, они ничего не смогли больше то сказать. Это дуже зручно, то есть этого стоит компания с такой масштабной дискредитацией. Культура людины, mm -hmm. не водия, культура людины. И вот я много-много раз убеждаюсь, что если раньше мне звонили, когда была ГАИ, что действительно наказывали водителя ни за что, и это было сплошь и рядом, то сейчас, поверьте мне, статистика, из 10 звонков Девять люди нарушили правила и просят помощи. Я говорю, ребята, я нарушителі допомагаю. пане Геннадій, а от скажіть ще буквально в цій ситуації, яка сталася біля біля управління дорожньої поліції, як ви оцінюєте от там дії? Там же там же були зокрема і спецслужбовці, міліціонери, ті, хто маю мали, мали б по закону і міли, і їм би було б дозволено, певно, я там не був не застосувати силу. Бо багато хто пише, та чому ж вони не діяли, не жорстко, не карали? Вони ж мали мали, мали так поступити? Як ви оцінюєте от там дії, наприклад? Там не полиции. было законных оснований вступать в игру полиции. И, До речи, у нас сейчас, еще один звоночек. <coughs> Алло. Алло. А, вот, да, Добрый вечер, мы вас слушаем. Э, моя фамилия Санжаков, имя Виталий. Коротко меня товарищ Геннадий называет как Витос или Витас, не знаю, как он это называется. Хотел бы задать данному уважаемому кем-то там господину вопросик. Скажите, пожалуйста, в своем возрасте, который уже сидит у вас на висках, вам не стыдно врать столько? Сколько вы постов сделали, а потом удалили? Сколько вы будете врать и пиариться на этом? И почему вы ни разу не соизволили хоть кого-то из нашей компании пригласить к вам, чтобы с вами лицом к лицу? Вы говорите о том, что нужно действовать по закону. То есть задувание газом, спускание колес – это по закону. Не хотите ли вы ответить по закону и почему, когда вы сегодня выпускаете один пост, вечером его закрываете, когда понимаете, люди понимают, что вы соврали, есть какие-то доказательства вашего вранья. Именно вранья. Спасибо большое, уважаемый ведущий. Дякую вам, Виталий. Ну, пане вам конкретное <сؤال> запитание? <сؤال> да, не, оно Возр... Але до вас. Возраст мой ни при чем. Сколько я буду жить, я буду бороться с несправедливостью. Поскольку у меня много детей и еще больше внуков. Я хочу, чтобы они жили в нормальном обществе. Это первое. Поэтому возраст здесь ни при чем. Далее, я должен сказать, что так как меня последние 2-3 дня обзывали милицейская постилка, это неправильно. Потому что на моем счету, ну так знаете, по-простому сказать, есть жертвы в виде полковников, майоров, капитанов, которые были наказаны административно, дисциплинарно. Я не смотрел на это, если они нарушители, нарушители. И так же само я э, относился принципиально к водителям-нарушителям. Пусть у них даже три семерки или четыре семерки, пусть у них там крутые номера и высокие должности. Я требовал от полиции и от прежнего ГАИ, и эти работники могут подтвердить их наказание. Я добивался этого, поэтому я абсолютно э, равноудаленный от всех дел. А то, что вы говорите вранье, ну я мог бы вам ответить, если бы вы мне... Какую-то конкретику назвали. А то пост удалил, пост не удалил. Я удалял посты только лишь те, где отъявленный мат, отъявленная грубость. А меня читают мои дети и мои внуки. А между прочим, моим внукам, только уже за 20 возраст, внукам, не говоря о детям. И я удалял из-за мата. Якщо ж то ви виноваті, то що ви Лошовиха мене. От пане Геннадію. До речі, я ви почали вже відповідати на запитання. Що от там було дуже здається, як мені багато з того, що я читав, що то з того, що мені переказували, образи, там нецензурна лайка. Коли посвідчення журналістів показували, Дітеньки. чи достатньо жорстко тоді діяла поліція, чи мала б вона діяти жорсткіше. Я, я, розумію, я що вважаю, що поліція не, моя не повинна була не знаю детально, з цього приводу вступати в гру, тому що ну було порушення, яке можна було замічання зробити, прикрити там замолчити. Там. Ну жорстко поступати не слід було, тому що ситуація і так була напряжена. І ці люди, вони действий, які б допомогли їм цю картинку розвивати. мені дуже прикро, що посвідчення журналіста люди ставлять ну воно, начебто їм мандат. Для всілякого беззаконня роби що хочеш, і не тільки в поліції вони до речі на жаль застосовують посвідчення журналіста. Вони вважають це для них такий, от як пропуск до всього туди, де ти можеш принизити будь кого і зокрема того ж навіть поліцейського. Я повертаюсь до того, що я сказав, що це культура людини. Журналист, он не журналист. Когда на меня атаковали и на меня нападали эта толпа, то с меня требовали предъявить свое удостоверение журналиста дорожного контроля. Хотя Шапошников из Америки, владелец этого бренда, на всю Украину подтвердил. У Полтаве я знаю только одного моего представителя Фетисова. Все знали. Нет, предъявил удостоверение. Когда я говорю, назовите мне норму закона, которая требует, чтобы я вам предъявил, они не смогли ее назвать. Но кричат, предъявил удостоверение. То есть. Люді скандалісти. Ну і до слова, уже на завершення передачі, пане Геннадію, е, теж ми читали на деяких сайтах, що ви заявили чи написали документ щодо того, як це правильно озвучити, покидаєте поліцейську комісію. У вас як, може, як хтось скаже, та от він там, скажімо так, прикормлений поліцією. Можливо, от е, вашу цю дію як пояснити. Я скажімо так, не за вас і не за поліцію, але от в, в, ваша позиція щодо цього, що ви написали і чому. Система а, защищая своих. Я про полицию. Uh -huh. а, це уже давно ведь На мою заяву а, до сих не реагирует. Я добился, а, чтобы прошел а, приказ а, из департамента патрульной полиции Украины. Только на основании этого приказа здесь могут рассматривать а, служебный проступок а, Седана. А, седан, как последний трус, сбежал на больничный я начальнику, я заместителю говорю, ребята, я в свое время работал в разных отраслях и на высоких должностях. И если я говорил своему больному человеку, ты выйди на работу, ты мне нужен, я не приказывал. А мне всегда люди слушали и выходили. И я говорю миличику, говорю Евгению Евгеньевичу Яковенко, хитрому, изворотливому человеку, на камеру говорю, пожалуйста, не валяйте дурака. Позовите Седана, если он мужчина, если он офицер полиции, как позиционирует себя. Пусть придет и ответ держит. А то он Александру Демидовичу интервью дает, в окошко высовывается, по городу ша стоит. А как, значит, отвечать? Он не хочет. А я пришел перед толпой разъяренных зомби, отвечал. Я рисковал очень сильно. Со мной могли сделать что угодно. Но я пришел, и я нашел в себе силы, хотя проступок там э, примитивный, спустил э, две шины. Я объявил во всеуслышание, если вы приедете с э, акцией дружбы, и мы пожмем руки, и разберем ситуацию, и померимся, я на камеру вам э, своим компрессором накачаю э, воздух, у, ну, как я назвал, воздух, украденный мной из ваших колес. Ф -ф -ф. Так э, меня начали оскорблять, меня начали третировать. Я сказал, качать не буду, свободно ребята. А седан не смог это сделать. Така ваша позиція, і я сподіваюся, що інші сторони конфлікту з'являться до нас, аби прокоментувати, як це все бачать води. Ну я вам дякую, що завітали. принаймні, ви не злякалися, не втекли. А тут з нами і все розказали, як ви це бачите, що ви бачили. Моя ж зрештою думка така, що кожен із нас, українців, має дотримуватися. Закону. Закону. закону закону і бути у будь-якій ситуації порядними і вихованими людьми. Я і, дякую і вам поважати друг і поважати це дуже важливо, і це так має бути у цивілізованому суспільстві. Я дякую всім полтавцям. Це було суспільно-політичне ток-шоу акценти. Всього найкращого. До зустрічі.